Всем снова привет! С вами Надя, ну или Пикачу. Я не помню, как меня зовут, потому что у меня два канала. Не надо коля прикапываться по, по этому поводу. Я... А, ну так, начну это на я, там? я... Вот... Хочу поговорить о неотъемлемой части нашей жизни. Ну, по крайней мере, у многих. Это средство передвижения. Ну, да. У некоторых это скейтборды, ролики, может быть, коньки, я не знаю. Может, есть такие люди. Лыжи, много всего для развлечений и спорта. Вот. У некоторые даже есть машины, но это вряд ли. Вот. У меня есть скейтборд, который я решила достать из кладовки и почистить. Да, но почистить у меня получилось, но они все равно не крутятся. Подшипники нужно менять. И масло тоже нужно менять. А я плохо его поменяла, но не важно. Хотела объяснить, как все это делается, потому что некоторые люди, которые покупают себе пенни, лонгборды, обычные всякие доски, не задумываются о том, как за ними ухаживать. Я тоже об этом не думала. Но вот зашла на какой-то непонятный сайт, на простой сайт, и решила, что будет здорово, если я Подумаю над, над тем, как чистить это дерьмо. Ну так вот зашла я на сайт и читаю, что нужно менять подшипники. Я такая так. Хорошо, как это делать? И тут у меня написали, что нужно их открутить. А я понять с ними их откручивать. В итоге нашла какой-то ключ и отвинтила эти гайки. Но сначала я пыталась их руками, потому что мне было лень куда-либо идти. Некоторые две гайки открутились с без труда, потому что они были полностью развенчаны, и если бы я вышла с ним погулять, я бы упала, потому что колесики бы отвалились. Да. Ну так вот, в итоге я открутила это, вытащила колеса, у которой, на которой, которые, на уже треснуты, на них трещины, всякие камушки, всякие, они все грязные, в общем, было ужасно. Все руки были в масле, тут до сих пор еще такое, такое пятнышко от подшипника осталось. Ну так вот. И я, в общем-то, как каким-то макаром их открутила. Мне сказали, что... Написали, что нужно вытащить подшипники. Я не знала, как это делать. Ну, я их, короче, как-то выбила из колеса. Как-то стучала их по доске. Ну, короче, они вылетели в итоге. Я такая думаю, все, я их сломала. Ну, короче, не сломала я, слава богу, ничего. Я разобрала это колесо. Да, я разобрала это колесо. И нужно было на самом подшипничке вытащить пластиночку, которая защищает масло от загрязнения. На, на трех колесах этой пластиночки не было. С одной стороны. Я была рада, но и огорчена, потому что если ее нет, масло загрязняется, под грязь, все это дело заматывается и а то не ездит. Ну, в итоге как-то почистила все это, поменяла новое масло, и вот закрутила, открутила четвертое колесо. И там, на одном подшипничке, ну, на одной стороне подшипника, там не было этой пластиночки, я тоже точно так же всё это проделала, но на второй я не смогла вытащить эту пластину, потому что там не было этой дырочки, через которую нужно все это вытаскивать. Я не знаю, как это делать. Ну, в итоге я Плюнула на это и закрыла все это, завинтила, закрутила. В итоге болт, который я не могла открутить полчаса, был не тем. Он вообще нет этого скейтборда. Вообще. В итоге я все это скрутила обратно. И вот решила его почистить на наждак. Об него можно точить ногти. Я это только что поняла. Это круто. А еще на нем тут наждаком вырезано так. крестик. Вот, а еще на нем ужасно крутые трещины. Они реально крутые. Вот, ребят, ну вот посмотрите. Они, конечно, старые, но все же. Это просто он просто трескается от напоры и веса. И вообще он старый. Но он крутой. Он много чего повидал. Да я столько не видела, но все-таки. Кот-то где-то. Спит обратно Ну вот. В итоге я сейчас пойду учистить. А вот вы этого не увидите, потому что я буду учистить его с матами, криками. И потому что вот. Итак, с вами была Пикачу, и сегодня я хотела рассказать вам о том, что рассказала, но неважно. Ладно, с вами была Пикачу, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Зачем-то. Ну, я не буду больше просить. Короче, все. И пишите комментарии, как под прошлыми видеозаписями, где писала Я не помню, как ее зовут. А... Ш... По поводу моих ушей, что нужно носить гвоздики. Плевала я на эти гвоздики! Я не помню, как себя зовут, но я, я плевала на эти гвоздики. Я все делала только по хардкору. И тоннель растянула только по хардкору. Вот я чистаю чтобы дальше говорить так что вот ладно всем пока